Ну что, находила я 2491 шаг. Это, конечно, мало, я хочу еще походить. У меня сейчас будет работа удаленно, а потом опять отправлюсь ходить. Надену уже что-то тепленькое, колготки под низ штаником на флисе одену и пойду дальше нахаживать шаги. Ну хотя бы 5000 шагов точно нужно. У нас испортился фильтр, нужно новый купить. И, в общем, смотрите, как там по чуть-чуточку капает. Я уже где-то за 2 часа не могла нацедить 2 чашки воды. Это кошмар какой-то. Начала слушать второй том «Мертвую душ». Да, там есть, оказывается, второй том. Интересно, мне нравится. Я вам рекомендую послушать тоже. Я за сегодня прослушала 29 минут. Там где-то тоже часов 9,5. Слушала во время своей прогулки. В то время как нахаживала шаги. Все, моя работа на сегодня удаленно закончилась. Я сделала причесочку. Не знаю, что там от нее осталось. Сейчас вам покажу. Не знаю, надеюсь, видно, не видно. Не знаю. Но я, по крайней мере, старалась. Я тут решила шкаф свой перебрать, потому что у нас похолодало. Опять я заметила, что я ношу преимущественно 2 свитера и все. В итоге один из них практически до дыры заносила. Я еще помню, в прошлом году я покупала такой теплый, хороший свитер, и вот я его найти не могу. Поэтому я решила перерыть весь шкаф. Все пересмотрела, но, честно говоря, не нашла я его. Но нашла, честно говоря, другие вещи, которые я почему-то не ношу, хотя они хорошие, и как раз они для сезона. Зима. Сейчас у нас зима. Хоть, может быть, вы меня смотрите уже в марте, или когда вы меня там включили. Но сейчас у нас холодно. И я вот прогулялась, мне было холодно, действительно. И я еще перебирала шкаф, и как закашлялась. Оказывается, это аллергический кашель, видимо, на какой-то вид шерсти, что ли, или какой-то синтетики, или что-то еще. Я так сильно закашлялась, кошмар. Смотрите, вот так я навела порядок на полочках. Этот свитер можно на работу, этот тоже можно на работу, этот для прогулок, этот на работу, это джинсики, футболка для дома, этот свитер, ну, честно говоря, можно, в принципе, и на работу, но он уже заношенный. Вот как раз именно его я и носила практически каждый день. Знаете, бывает, зацепишь какую-то вещь и носишь ее постоянно. Этот кардиган для дома, но в принципе можно и на работу. Он в очень хорошем состоянии. Этот свитер можно на работу, он с красивым горлышком, тут букле, очень красиво смотрится. Вот так я перебрала свитера. Ребята, решила я тут справляться после все-таки этих всех праздников. Не могу оторваться от этих салатиков. Сейчас салатик закончится, вот который с ананасами был. И все буду кушать нормальную еду, овсяночку, супчик. Как раз решила сделать супчик. И сейчас еще в дополнение сварю свои ппшные варенички. Я их сама готовила. Они с творогом. И буду кушать их со сметаной. Надеюсь, я наемся. Потому что салатики, мне кажется, можно есть бесконечно. Они не заканчиваются, с одной стороны. А с другой стороны, там же майонез. Поэтому лучше все-таки буду сейчас вот гороховый суп у меня тут. Как раз это белок какой-никакой. В вареничках творог. Тоже белок какой-никакой. Буду налегать на эти продукты. Такие варенички у нас получились, ребята. Это, вы знаете, решила обыграть образ с платочком. Такой платочек я заказала на Алиэкспрессе. Он, честно говоря, должен был быть очень длинный, шелковистый, но он не очень шелковистый и не очень длинный. Ну, что ж поделаешь, решила так вот сделать такую прическу. Могу сказать сразу, что вообще ничего не держит этот платочек на волосах. То есть вот только для фотосессии сейчас и все. Так, если кто-то завязывает платочек, я думаю, что он вообще ничего не держит. Мне очень нравится. Вот так вот смотрится, так интересненько. Напишите, как вам.